Яха дара Гохара Дуны Судыскалой Апхара Яха Брайс Бартстахан и Вебшин Амчрапа Яхаб Амчра Яхапи Амчра Ядгуло Пакеква Вайгла Тхейлаква Аха Уси Алет вот Амч Ядгуло Яхар Адех Бадзоми Май Ус Яшим Касипхедзот из Банзар Абасихо Гоа Тула Айтшабирока Адревус Яхот Хабсидия Убрехант Рабхир Гылана организация Парахисхан Архана из Фатиста Куфяй Айтшаби Гоа Тула Хай Гуй Тозиге Яхне Акахахкалс Хабсад Гилаку Евешот Хамадза Убрехант Рабхир Гылана Бряйчаби Рахагу Бра Бианори Кайцаз Бас Апхера Дари Бзю Зиграх Быс Убряню Хапла Ропа Алесцара Даге это Зара Парыцбарапун Абрака из Фатиста Хаз Сатаун Юра Юхопа терминку Хучикнас из Зимхо Руспилуги Кхаси Сабхазота Хаус Яша Зухан Хая Сыру Пабасифа Зара Кортуна Псифила Алла Шавера Псифила Ацбар. Я хотел с чего начать, объяснить вообще, что такое Пицунда, да, и о чем идет речь по поводу заповедника, да. То есть мы сегодня говорим о там 184 гектаров, да, из них именно к Пицунскому заповеднику относится 156 гектаров. Чтобы понимать, вот есть, так существует такой Пицунско-Мюцерский заповедник, но его Пицунская часть, она всего 310 гектаров. То получается, что 156 гектаров это половина, ровно половина Пицунского заповедника. Это очень значительная часть территории. И поэтому говорить о том, что вот это такое вот, у нас бурное было обсуждение в интернете, и многие молодые люди просто от себя начали считать в пропорции, да. И один молодой человек, посчитав эту пропорцию, пришел к выводу, что для России это как Сочинский район, Большой Сочи. Такая вот огромная территория получается для России, да, если бы вот соотношение Абхазии и России взять. 2000 раз больше, да. Российской территории. Да. То есть если это умножить, то получается огромная территория. Поэтому я бы здесь второй момент ответил, очень важный. Я хочу сослаться вот здесь Саид Гизерда сидит, который очень обстоятельный доклад сделал. И я благодарен ему, что он так вот внимательно и так по пунктам все разложил. И меня очень волнует вот этот момент, который отметил Саид. Это в межгосударственных отношениях не практикуется безвозмездная передача недвижимого имущества одного государства в собственность другого с распространением на него режима экстерриториальности, нахождение вне юрисдикции государства, не связанное с дипломатическими отношениями. То есть вот такая огромная территория, о которой мы сегодня говорим, 184 гектара земли, мы теряем на нее свою юрисдикцию, мы теряем на эту территорию свой суверенитет. Очень большое опасение вызывают заявления разных политических наших деятелей, которые говорят о том, что это
ни одна территория, на которой мы можем потерять свою юрисдикцию. То есть на очереди еще много таких территорий. Но суверенитет не может существовать в такой, значит, зоне, да, где существуют экстерриториальные области, на которые не распространяются суверенные права абхазского народа. Это до глубины души нас всех взволновало. Мы создали такую вот инициативную группу по противодействию, со всеми начали контактировать, со всеми общественными организациями, прося их выступить и сказать свое мнение. И для нас очень важно, чтобы вот это движение за суверенитет, за наш общий. Я не хочу здесь громкие слова говорить, но без них тоже не получается. Потому что некоторые политические деятели заявляют о том, что мы можем поделиться суверенитетом. Мы не можем поделиться суверенитетом ни на одной из наших территорий. Если это не касается, вот как говорил об этом, написал об этом Саид, что это дипломатических, военных и таких, значит, обычных, которые практикуются в мире территории. Поэтому я думаю, вот наша инициативная группа, она как бы обращается ко всем. И мы тут подготовили такое обращение, которое я хотел бы зачитать. И долгие годы власти Абхазии управляли страной, не прислушиваясь к мнению общества. Власть и народ жили в параллельной реальности. Смена правящей верхушки не приводила к изменениям к лучшему. Сегодня общество, не дожидаясь властей, начинает менять ситуацию вокруг себя и добивается справедливости. Я приведу лишь некоторые примеры. Активисты в Агудзере, Джансу Хадлиба и его протест, который поддержали, кстати, тысячи наших граждан, Пицунское собрание в лице Мурата Аджба, многие другие инициативы наших граждан, которые борются за облик городов и районов, за экологию, за историко-культурное наследие, за абхазский язык, за абхазское государство, за суверенную республику Абхазия. Утверждение, что мы сами ничего не можем, не способны строить, не способны защищать свою страну, не найдут поддержку в народе. Власть не хочет слышать другого мнения. Власть боится перемен и пытается внушить страх свободолюбивый и непокорный абхазский народ. Попытка победить народ обречена. Инициатива группа объявляет о начале общественной кампании по защите суверенитета Республики Абхазии. Просит всех поддержать. Мы будем проводить акции, информационные кампании, встречи, круглые столы. Мы приглашаем всех свободных людей объединить свои силы, знания и дух во имя Абхазии, в память о наших братьях, что принесли нам победу и во благо наших будущих поколений. Пхаапсна.